Сейчас покажу, как бороться с этим скрипом на Dodge Calibre. А вот он и скрип, который я вам хотел показать. Скрип как на телеге. А в чем дело? А вот в чем. Пыльник порвало. Вода попала, грязь попала, песок попала. Все попало. У самой шаровой люфта нет. Просто всего-навсего туда попала вода. Смазка задубела. Решение проблемы просто, если нету шаровой. Далее берем ключик на 21. Сверху вставляем удлинитель вот такой. Из набора ключей. Вот такую штуку, которая вытесняет влагу и ржавчину разъедает. Пшикаем туда, пшикаем, пшикаем. Далее от руки шаровая тяжело мне крутится, так как у нее люфта нету. Вот и для этого мне этот рычажок и нужен из ключа. Ну и соответственно вот разрабатываем. Влагу выгоняем, смазку загоняем. Смазка будет становиться грязной, как вы видите. Видите, какая она ржавая становится. То есть там, ну не ржавая, она не ржавая. Фонарик светит, кажется, что ржавая. На самом деле она черная почему-то. Далее ставим новый пыльник. Он у меня есть в наличии. И все, скрипа как на телеге не будет. При повороте руля, соответственно, возможен скрип. Возможно, виновата шаровая. Смотрите внимательно, люфта нет, но скрипит. Также наконечник. Такая же болезнь у него бывает. Пыльник чуть-чуть порвался, влага попала. При повороте руля, либо на кочках будет скрип тележный. Все, делайте, ремонтируйте. Всем добра. Все, вымыл. Вымыл эту шаровую, промыл ее на 3 раза. Грязь всю я вытер. Заложил смазку в МП Авто. Вот такую вот. Соответственно, шаровую сейчас будем надевать на нее пыльничек. Чтобы одеть пыльник, нужна оправка. Оправку я сделал из такой вот трубы. Заточил ее аккуратненько, обточил края, завальцевал, чтобы не порвать пыльник, когда сверху ее одевать буду. Размер, короче, 41,5, ну на 42 желательно, если найдете оправочку внутренний диаметр. Все, соответственно, сейчас ставим, вбиваем на место, скрип пропадает.